Сегодня у нас интересный проповедь. Исход 19 главу. Открываем. Исход 19. Этот год есть год процветания, изобилия и прорыва. Правда? Исход 19. Будем считать 10 и 11 стихи. Исход 19 глава, 10 и 11 стихи. Я проповедую сегодня на теме «Освети себя для прихода царя». Длинная такая тема, правда? «Освети себя для прихода царя». Освети себя или осветите себя для прихода царя. Исход 19, 10 и 11 стихи. Так, 10 и 11 стихи. И сказал Господь Моисею: пойди к народу и освети его сегодня и завтра. Пусть вымоют одежды свои, чтоб быть готовыми к третьему дню. Ибо в третий день сойдет Господь пред глазами всего народа на гору Синай. У нас какой годовщина? Now, здесь написано, кому Бог говорит. Бог, Библия говорит, и сказал Господь Моисею. Моисей — это прообраз мужа Божьего, правда? Это прообраз Божьего раба, пророка Божьего, или прообраз пастора. Во имя Иисуса я повелеваю, чтобы эта кисть исцелился. И начала работать хорошо во имя Иисуса. У кого кисть болит, значит, двигает этот кисть. У кого еще шея болит, с левой стороны шея, во имя Иисуса, я повелеваю, чтобы вы были здоровыми именем Иисуса. Бог сказал, Господь говорил Моисею и сказал ему: я собираюсь в третий день посетить своего народа. Я тебе говорю тайну. Моисей, ты близок ко мне. Ты меня знаешь. Знаешь, иди сообщи народу. Иди подготовь их для моего прихода. Но что интересно здесь, Бог хотел прийти и зайти на собрание народа своего. Он хотел прийти к своему народу и говорить им, чтобы они подготовился. Но каким образом они должны быть готовы? И какая подготовка просит у них Господь? Он не просит, для меня это был шок. Подготовка, которую просит Бог, не прославление. Он не говорит, пускай они начинают настраивать себя через прославление. Хотя прославление не прекращается ни день, ни ночью на небе. Потому что вообще там нету ночи. Короче, там постоянно прославление идет. Это так важно для сердца Бога. Несмотря на то, насколько важно прославление, Бог не сказал, идите, приготовьте через прославление. Бог не говорит, я приду к вам на третий день, так что первые 2 дня идите, подготовьте моей встречи через молитву. Идите, покачайтесь хорошо, молитесь сильно. Нет, он не говорит. Хотя без молитвы ничего не происходит здесь на земле. Все, что происходит здесь на земле, это только по молитве святых. Ты сказал, мне повезло в прошлом году, я выиграл это самое, меня поняли, или зарплату, или, в прошлом году я пришел к Богу, мне повезло. Не то, что тебе повезло, кто-то молился за тебя. Хотя ты даже никого верующего не знал, может быть. Все вы здесь по причине молитвы кого-то. Вы вымолены от рук дьявола. Все мы должны быть вымолены от рук дьявола. Только после того мы попадаем в руки Царства Небесного. Видите? Поэтому молитва тоже важна. Но почему-то что-то интересное есть. Бог мне сказал,
Молитесь, потом я приду. Интересная штука. Now, Бог имеет только одно условие, чтобы он мог зайти на собрание своего народа. Он сказал, я приду на собрание, я приду, я посещу их, и только идите осветитесь. Только святость есть единственное условие, что Бог предоставляет. Святость. Кто-нибудь из вас желает, чтобы Бог посетил его в этом году? Ты в своей жизни, ты хочешь, чтобы Бог пришел, видимо, в твою семью? Когда Бог приходит, все меняется. Может быть, ты молишься, ты все делаешь. Но появление Бога может составить весь мир меня сверх ногами. Приход Божий. Вау. Так что оно важное, короче. И ты нуждаешься в этом. Ты нуждаешься в Божьем посещении. И Бог говорит, я хочу посетить свой народ. И я говорю вам, это есть третий год нашей церкви, существования нашей церкви. 97-й год, в феврале мы отметим день рождения, третий год нашей церкви. Я хочу вам сказать от Господа. Я хочу стать на месте Моисея сегодня и оглашать народу, что Бог собирается посетить своего народа. Now, Бог не просто посетит дом культуры или церковь, как тело. Бог собирается посетить каждого верующего в отдельности. Если ты являешься частью этой церкви, и как пастор Гейли сказал, не только нашей церкви Бог собирается посетить в этом году, он может посетить все церкви, но нашу в том числе. Аминь. Библия говорит, на третий день я посещу. Иди скажи моему народу, чтобы они осветились. Иди освети их. Это второй день. На третий день. Потому что на третий день я приду. Кто-нибудь, кто когда-нибудь из вас принимал какого-то важного персона, важного человека когда-нибудь у себя не на работе, у себя на квартире? Мало вас как-то. Хорошо, если сколько человек, так, хорошо. Знаете, когда кто-то приезжает вас, допустим, президент Кушма говорит, позвонил тебе ни всего. Ни с того, ни с сего. Кто-то звонит, кто? Секретарь, кого? Подождите, на трубке. Я президент Кушма. Попала ко мне информация, и я должен посетить вас. Недавние родственники. No, что-то, утрирую, что-то подобное. Я же посетить твою квартиру. Моя квартира. Ты хочешь, чтобы все было чистенько, правда? И то, что ты не имел 2 года, или не сукалет. Или не то, что ты не стирал на протяжении десятки лет, ты начинаешь все чистить, правда? Это правда, это в реальной жизни, в физической жизни такое бывает. Но я говорю о том, что приходит в ваш дом не царь земной, придет в ваш дом не президент земной. Бог говорит, я. Но это есть царь царей. Бог, который собирается посетить ваш дом. Есть Господь будущий. Конечно, он не требует, чтобы ты стирал твои тарелки и кутки и вымывал поля или что-то подобное. Бог хочет, чтобы ты очистил твое сердце. Бог, который хочет посетить свой дом, твою жизнь, больше всех. Аминь. Он есть Бог президентом. Он есть главою вселенной. Он хочет посетить твою жизнь. Братья, тем более нам надо себе в порядок привести в таком случае. Посмотри на свою жизнь. Всякие грязные мысли, чем ты занимался раньше, может быть, когда муж или жена нету, ты
Ty zakrywał się w komnaty, включил pornografię i ty naслаждал себя греховным порнографией или как это фильмы, порнографическими фильмами или выброс. Приди домой сегодня выбросить. Все. Может быть, какие-то грязные мысли имеем в себе в голове. Это для меня, конечно, это закрыто. Может быть, для твоей жены или твоего мужа это закрыто. Может быть, ты вообще один живешь. Для соседа закрыто. Я тебе скажу, для него еще как не закрыто. Очень открыто. Он все видит. Знаете? Правда? Для него ничего не закрыто. И когда он это видит, что там сколько грязно, ему неохотно прийти туда. Аминь. В этом году следуй за собой. Может быть, ты такой, который говоришь очень много грязи. Умеешь очень много злословить. И конечно, в церкви ты это не делаешь, понятно. Но тебя найдут на работе. То тяжело поверить, что ты вообще куда-то ходишь в церковь. То Бог хочет, чтобы ты менял такой образ жизни. Стал образцом Христа и благочестия во всем. Почему это необходимо? Необходимо прежде всего для тебя. Если ты хочешь, чтобы Бог посетил твою жизнь, с его прорывом, с его духом процветания и изобилия в этом году, ты хочешь, чтобы Бог стал личным другом для тебя, спутником жизни, лучший друг. Брат, приведи себя в порядок. Просто каждый день исследуй себя. Каждый день. Павел сказал, я каждый день умираю на себе. Я каждый день уничтожаю себя. Чтобы проповедовавший другим, я не оказался выброшенным. Братья и сестры, если ты хочешь идти на небо, ты ждешь неба, ты ждешь Иисуса. Потому что мы ходим в церковь не только ради земного блага, не только ради земной благословения. Мы ходим в церковь прежде всего, потому что мы хотим попасть на небо. Если ты хочешь видеться с Иисусом однажды, лицо к лицу, и не стыдиться, но это вообще тебе надо жить свято. Почему? Потому что написано, Евреям 12:13. Следуй, там написано, да? Следуй за мир. Давайте откроем. Евреям 12:13. Евреям 12:13. Старайтесь иметь мир со всеми. Алло? Это тоже есть сейчас святость. Старайтесь иметь мир со всеми. Даже свекрови. Вы слушаете меня? И свекрови тоже надо иметь мир. И тем более с тещами, конечно. С тещей надо иметь мир. Старайся. Ты говоришь, она такая тяжелый человек. Уже прогнала 3 невест. Говорит, я щедротая. Но скажи, меня не выгонишь, потому что я с Богом. И потому что я стараюсь, Библия говорит, я живу по Библии, и я стараюсь иметь мир со всеми, даже с этими тещами и свекровами. С тестами, конечно, меньше проблем. Аллилуйя. Старайтесь иметь мир со всеми и святость. Now, святость и дальше считается без которой. Без святости, без которой никто не увидит Господа. Старайтесь иметь святость, без которой никто не увидит Господа. Даже если я проповедник, без святости не увижу Господа. Там, к Евреям 12:13, Иисус говорит, что без святости никто не увидит Бога.
Но сейчас пока что мы не спешим, конечно, увидеть Иисуса пока. Мы с Ним живем пока здесь. Мы не хотим умереть пока, и мы думаем, что Он пока не придет, может быть, через только десятки лет Он придет. Но даже здесь, пока ты живешь здесь на земле, слушай меня, чтобы иметь полнотой жизни, Бог говорит, осветись. Выбрось все грязи в своей голове. Живи в любви с братом, с сестрой. Просто живи в любви, полной любви с братьями и сестрами. Люби всех. Забудь о ропоте. Вы знаете, до того, как Бог проговорил Моисею, что я приду, была проблема в их собрании, в их церкви там, в пустыне. Они роптали. Ропот – это такой воняет что-то, decay, что-то, которое загвоздно. Да, как существительное будет. Такое гниение, это ропот, это такое гниение, которое разрушает просто твою душу. Льет в себе в душе. Ропот. Не роптай ни на твою судьбу, ни на Бога. Не роптай ни на твою церковь, ни на соседа. Это то, что произошло, почему Иисус решил прийти, и это самое, Бог говорит, иди освети народ. Я в своей жизни принял решение не делать 3 вещи. Пока Иисус не придет. Пока я не умру, я никогда не буду делать их. Следуйте, посмотрите на мою жизнь. И вы увидите, что эти вещи нет у меня в жизни. Моя жена знает. На работе, люди, которые я работаю в офисе, они знают. У меня нет этих 3 вещей. Потому что я боролся с ними серьезно, и я покончил с ними в моей жизни. У меня нет страха в моей жизни. На первый. Никогда не могу бояться, не смогу бояться ни за что. Даже если я перед пистолетом, я не буду бояться. Что бы ни случилось, я не могу бояться. Я просто уже не могу, не получается. Потому что я просил Иисуса, чтобы Он убрал его однажды, и Он убрал. Это страх. Второй, это ропот. Что бы ни случилось, даже если я буду жить на улице, я не буду роптать ни на Бога, ни на человека, ни на кого. Я могу видеть все то, что все делают неправильно, но роптать. Особенно на христиан. Потому что все христиане помазаны никогда не станут это делать. Тем более на проповеднику или на лидеру, не дай Бог. Это вообще ты проклятие на себя наливаешь. Вот. И ропот, это у меня не будет. Я могу тебе сказать, что ты делаешь неправильно или исправлять, но роптать. Нет. Я победил его раз и навсегда. Бог убрал, и я смотрю за собой, слежу за собой. Чтобы этого не было. Третье, то, что у меня не будет, не может быть. Библия говорит, не переживайте ни о чем. Не беспокойтесь ни о чем. Какое бы ни было обстоятельство в моей жизни, я не переживаю ни за что. Я не суетуюсь, сюда. Я не могу переживать. Что бы ни случилось, я всегда счастлив. Что бы ни случилось, я всегда улыбаюсь. Что бы ни случилось, я не бегу туда. Даже если много работ, я всегда уравновешен. Потому что Библия говорит, Филиппийцам 4:6, просто запрещено. Не переживайте ни о чем. О чем бы ни было, не переживайте. Все. Значит, написано. Если я начинаю переживать, я нарушаю Слово Божие. Значит, полное благословение не будет. Поэтому я решил, Господь, я не хочу переживать ни о чем. Не хочу беспокоиться ни о чем. Не хочу заботиться ни о чем. Делаю свое дело, если я делаю свое лучшее, что я могу делать. Или решена проблема. Господь, мое лучшее я уже сделал. Теперь, когда мое лучшее прекращается, твое начинается вообще. Поэтому начни, это уже твоя проблема. Возьми и реши. Но чтобы я переживал из-за этого, не дай Бог. Не дай Бог. 3 вещи, которые я никогда не буду делать. Я не делаю. Это принципы моей жизни. Так помогает. И когда я обнаруживаю, что что-то нервы или я иду, все,
закрываюсь, молюсь, 6 часов, 10 часов, сколько нужно, 2 дня, 3 дня, пока я не приду обратно в себе. Вместо, чтобы переживать, я лучше закроюсь с Богом и восстановлю свое уравновесие. Потом начну жить опять. Когда я начну обижаться, нет. Лучше уйду куда-то к Богу. Буду молиться, пока я не приду в порядок. Он решит. А в молитве все разрешается. Тоже это выяснил. Если у тебя есть какая-то проблема, которая еще стоит перед тобой, либо ты еще не молился, либо ты еще достаточно не молился. Алло? Если у тебя есть какая-то проблема, что стоит перед тобой, либо ты еще не молился, либо ты молился, но недостаточно молился пока. Алло? Конечно, когда я говорю молиться, я имею в виду молиться с верой. Потому что Библия говорит, что мы получаем только то, что мы верим, что мы получили молитву. Аминь. Я спрашиваю, я молюсь, но я получу из тех молитв только то, что я уже верил, что я уже получил, пока я спрашиваю. Так что я имею в виду молитва с верой. Аллилуйя. Но как я туда попал, я не знаю. Давайте вернемся к исходу. И вроде бы не о молитве говорим сегодня. Может быть, кому-то это нужно было. Но давайте вернемся к теме. Исход 19. 9, 10 и 11 стихи. Мы проповедуем сегодня на какой теме? Кто-то уже забил. Нет, как тема называется? Освети себя для прихода царя. В этом году Бог собирается посетить свой дом. В этом году Бог посетит вашу семью. В этом году Бог посетит ваш бизнес, но живи по его правилам. Он говорит в 10 стихе. И сказал Господь Моисею, пойди. Я повелевал, чтобы эта почка исцелилась во имя Иисуса. Правая почка, если это у вас болит, положите руку. А также правое плечо, если это у вас болит, положите руку. И в имя Иисуса будьте здоровы. Пойди к народу и освети его сегодня и завтра. Пусть вымоют одежды свои, 11 стих, чтобы быть готовыми к третьему дню. Ибо в третий день сойдет Господь пред глазами всего народа на гору Синай. Господь сойдет. Как это Господь сойдет? Что его не было или что ли? Вроде бы написано от Матфея 18 глава. Так, вы помните, 20 стих? Что там, где 2 или 3 собраны во имя его. Где он? Он там посредине. Господь, я молюсь, чтобы ты исцели эту головную боль во имя Иисуса. Бог, от Матфея 18 глава написано, там, где 2 или 3 собраны во имя мое, там я посредине. Но Бог везде сущий, кто это знает. Бог, конечно, везде сущий. Он везде есть, но не везде. Его проявленное присутствие есть. Амин? Кто-то говорил об этом недавно. Пастор Генри, по-моему. Кто-то упомянул чуть-чуть. То есть, есть разница между тем, что Бог везде есть, и между тем, что Бог есть, что можно его реально ощущать. Слышите меня? Когда вы приходите сюда, почему-то вы чувствуете Божье. Может быть, только я чувствую Божье присутствие. Или вы тоже чувствуете что-нибудь? Но, то есть, вы знаете, что все равно Бог был с вами на работе, и везде, с утра, целый день. Бог, Он всегда был с вами. Но поэтому, когда Бог говорит, что я приду, не то, что его нет вообще, не то, что он где-то в Африку уехал, или галактику посетил, потом приедет сюда. Нет, это не государственный визит. Понимаете? Но он есть везде. Но он просто имеет в виду, что я сейчас явлю и сделаю себя явным вам.
Он всегда видит вас, но вы всегда не видите его. Поэтому, когда он говорит, я приду, это значит, я сделал себя явно вам. Поэтому написано, что перед всего народа, и что все народы увидят. Перед всего народа, я себя сделал явным вам. Почему многие сегодня живут, и они вообще не знают, что есть Бог. Они говорят, может быть, что-то есть, где-то есть какая-то сила, как это говорят, энергетика или энергия какая-то где-то есть, биополе какое-то. Что-то, какой-то разум, конечно, есть. Кто-то какой-то разум. Видите? Люди усложняют себе жизнь. Какой-то разум. Что за разум? Глупость говорит так. Очень глупо вообще. Как это разум? Какой-то разум. Хотя звучит какой-то так. Они знают, что есть, но не хотят признаться. Гордость. Потому что Библия говорит, кто не смирит себя, гордым Бог противится, а смиренным дает благодать. А люди, которые говорят, что я не знаю, Бог или не, это или не Бог, наверное, что это разум, это гордость. Поэтому Бог им никогда не откроется. Потому что только смиренным Бог дает благодать. Только смиренным. Чтобы ты мог видеть Бога, и чтобы он мог войти в твою жизнь. Во-первых, тебе надо смириться. Вот Господь, я знаю, что я грешник. Все. Прости меня. Он надо сначала смириться, покаяться в своих грехах, а потом говорит, Господь, я хочу тебя видеть. Я вижу тебя мне, Господь. Когда он видит твое сердце, тогда он приходит. А ты говоришь, что ну где-то разум какой-то есть, я пока не пощупаю, пока не уверю, пока не дотрогаю. Ты хочешь Бога в лабораторию поставить на эксперимент? Хорошо, давай, ученый. Пока не пощупаю, возьми его и поставь его в лабораторию. Экспериментируй. Что пока видишь, я докажу, что он есть. Вот здесь. Я сейчас верю, что ты есть Бог. Думаешь? Это он тебя поставил в эксперимент, прежде всего. То есть, человек есть творение Божие. Творение не может спросить у Творца, как тебя зовут, кто ты такой. Нет, это глупо. Ты творение всего лишь. Ты не можешь задавать вопросы Творцу. Поэтому, чтобы знать Бога, чтобы Бог явился себе нам надо сначала быть смиренными. И таким же образом здесь мы уже спасены. Но мы хотим больше Бога, правда? Бог говорит, осветись. Потому что только чистым сердцем Бога узрет. Но ты сам свое сердце не сделаешь чистым. Надо, чтобы кровь Иисуса очистила тебя. Потом ты узришь Бога. Вы слышите меня? Аминь. Но в этом году, братья, Бог хочет посетить твои финансы. Бог хочет посетить твое дело, твой бизнес, твою семью, твою личную жизнь. Но он требует одно. Освети себя. Чтобы он всегда, конечно, есть с тобой. Я согласен. Он тебя не покинешь и не оставит. Да, написано. Но чтобы он мог сделать себя явным таким. Надо, чтобы ты себя привел в порядок. Аминь. Давайте, пожалуйста, откроем Евангелие, вернее, второе послание Коринфянам. Второе послание Коринфянам, 6 глава. Второе послание Коринфянам, 6, 14, 17. 6 глава, стихи 14 стиха по 17. Вы видите, это слово «осветитесь» себя. Это есть слово на английском, называется как sanctification. Sanctify. Это не просто, это не то же самое слово, как чисто. Это слово обозначает отделить от чего-то или разделить от чего-то. Вы понимаете?
Это значит отделиться от чего-то и прилепиться. Не получается сегодня, но ничего, бывает. Вы увидите иллюстрацию в этом местописании, которое мы прочтем. Второе послание Коринфянам 6, 14 стиха. Освящение значит отделиться или отцепиться отлепиться от кого-то или от чего-то. Нечистое, нехорошее и прилепиться к другому. 14 стиха мы читаем. Не преклоняйтесь под чужое ярмо. Не преклоняйтесь под чужое ярмо с неверными. Братья и сестры, первый, от чего тебе надо отцепиться в этом году, напиши себе, это от неверных. Есть слишком много неверных рядом с тобой. Они вредят тебе. Они обманывают тебя на работу. Они собирают они фальшивые документы делают, фальшивые документы. Они тебя вводят проблемы и неприятности. Если ты не будешь отлепиться от них, дальше отойти от них, они приведут тебе такие неприятности. Потом ты начнешь говорить: Господь, я же верующая, почему ты это пускаешь? Бог уже тебя предупреждает. Отлепись от неверных, особенно неверующих. Очень тяжело найти порядок неверующих. Неверующих, извините. Человек, который не верует в Бога, не служит Богу, он не боится Бога, он не живет по Библии. Но поэтому мы с вами мы должны посмотреть наши отношения с неверующими, особенно с неверными. Те, которые не только неверующие, но еще вредные. Вы знаете их, конечно. Правда? Библия говорит: отцепиться, отлепиться от них. Не преклоняйтесь под их чужое ярмо. Не преклоняйтесь под чужое ярмо с неверными. Вы слышите, это слово от Бога, это есть часть освящения. От чего надо отделиться? От неверных отношений, от неверных друзей, от неверных партнеров. И тогда, а то они вас сведут такие неприятности, что когда неверующий мир будет, потому что, братья и сестры, слушайте, Бог говорит нам, что в этом году и последующие годы Бог будет поднимать верующих. В бизнесе Бог будет поднимать верующих. На работе, в личной жизни Бог будет поднимать верующих. И когда Бог будет поднимать верующих, в это время мир будет страдать. Мир будет идти вниз. Падать, экономика будет улучшаться, а верующие будут подниматься. Если ты под чужое ярмо с неверующими, вроде бы Бог тебя поднимает, а он неверующий, он падает туда. Ты вместе с ним туда тогда свалишься. Понимаете почему? Так что рассмотрите ваши отношения неверными и примите мудрое решение. Так, ибо какое общение праведности с беззаконием? Никакое. Праведность и беззаконие – противоположность. Свет и тьма не могут быть вместе. Что общего у света с тьмой? Никакое. Слушайте, предупреждение здесь, слово предупреждение. Есть некоторые секты, и в Киеве тоже такие секты есть, по всему миру, которые говорят: ты пришел к Богу, откажись от мамы, откажись от папы, откажись от родных, уйди вообще из дома. Не об этом я говорю. Вы слушаете сюда? Алло? Наоборот, Бог не отцепляет от семьи. Алло? Бог соединяет семью. Бог хочет, чтобы ты любил свою семью, наоборот. Чтобы ты ближе еще стал. Это секты. Если ты попал в какую-то группировку или в церковь, где говорят: уйди из дома, продай то, другое, продай то, и принеси все сюда. Это сектанты так делают. Это не Иисус Христос так не учил. Вы слушаете меня? Иисус Христос, наоборот, учил, чтобы через любовь мы своих родных привели. Но есть другие отношения, такие, которые
Delayut daje nashi radneye. Delayut ni katuri vishi katuri nam ni zia delas neme. Допустим, отмечают Пасху. Бутылки, все они пьяные и так далее. А ты уже верующий, тебе уже нельзя это самое, напиться и дай Бог, чтобы голову забить. Я не могу. Это четко, ясное дело, что с их нечестивыми делами ты не присоединяешься, но их, как людей, ты любишь. Аминь. Только их поступки, некоторые греховные, от того ты отцепляешься себе. Но их ты всегда будешь продолжать любить и заботиться больше о них. Так что не скажите, что пастор сказал. Не, пастор сказал, что люби, но неверными, особенно их отношения, надо отцепаться. Аллилуйя. 15 стих. Какое согласие между Христом и Велиаром? Или какое соучастие верного с неверным? Соучастие, контракты, соучастие. Рассмотрите ваши соучастия неверующими и будьте осторожны. Кто-то говорит, я работаю в неверующей фирме, мой начальник неверующий, ну что? Не увольняйся из-за этого. Но если вы оба предприниматели, или как это называется, учредители, компаньоны, в этом случае это уже другое дело. Нужно рассмотреть. Либо чтобы вы были во главе, либо чтобы вы вообще нашли себе другого партнера. Но если это уже невозможно, вы скажите Богу ситуацию, Бог вам найдет какой-то путь. Но это не значит, что я уволнусь с работы, потому что там неверующие люди. Понимаете? Только свою судьбу, то, что может влиять на вас, вы должны поставить под другим человеком. Аминь. Дальше. Какая совместность храма Божия с идолами? Ибо вы храм Бога живого, как сказал Бог. Видите, Библия говорит, что не может быть совместность храма Божьего и идола. Очень многие, вы понимаете, почему у нас нету иконов здесь? Потому что люди идут и поклоняются. Это уже получается как идолы. А Библия говорит, что какая совместность между храмом Божьим и идолом? Не может быть совместность. Вы понимаете, почему теперь в некоторых церквях или зданиях, где мы называем церковь, потому что уже есть некоторые идолы там. Бог уходит отсюда. Все люди собираются, все есть порядок, есть как обряды есть, но Бога уже нет. Вы заметили такое? Потому что Бог уже говорит, не может быть совместность между храмом и идолом. Как только что ты начинаешь приводить идолы в храм, Бог уходит. Остается только ты, твой идол и твой храм. А Бог прощает, и Бог находит других людей, которые хотят честно, искренне, без идолов ему служить. И начинает собирать их, неважно где. На улице, в лесу, в кинотеатрах, в дома культуры, где угодно. Но только чтобы они это делали без идола. Потому что не может быть совместность храма Божьего. Вы слушаете меня? Аллилуйя. Как сказал Бог, вселюсь в них и буду ходить в них, и буду их Богом, и они будут моим народом. Бог живет в каждом верующем. И потому вейдите из среди их. Вейдите из среди их. Из среди неверных. Вейдите и отделитесь. Вот это слово отделитесь, это то же самое, как освящитесь. Освящение, вот подобное слово. Это есть отделиться. Освящение значит отделитесь. И отделитесь, говорит Господь. И не прикасайтесь к нечистому. Видите? Не прикасайтесь к нечистому, и я приму вас. Посмотрите пример. Допустим, этот дружит с нечистым этим. Они, наверное, всю жизнь ходили, были друзьями. Курили вместе, гуляли вместе, меняли жен вместе. И делали много гадостей вместе.
А потом Бог пришел. Так? Разделил их. Они еще недалеко, все равно недалеко друг друга. Я верующий, ходит. А я не верующий, продолжал. Я посещаю его. Если он будет туда, ходить туда. Этот неверующий его свалит на землю. Поэтому Библия говорит, что осветите себя, ибо Бог придет. Вообще, отлепитесь, отделитесь и прилепайте. Освящение обозначает отделиться от чего-то и прилепиться к чему-то другому. Вы видите, что? Дайте аплодисменты Иисусу. Аллилуйя. Вот, поэтому, когда Бог говорит, что осветись для прихода царя, это обозначает, что тебе надо отделиться от этих вещей полностью, что у тебя есть в жизни. Если это у тебя эти порнографии на самом деле, может быть, у кого-то на самом деле есть, то тебе надо полностью отделиться и выбросить и прилепиться чем-то другим чисто. Аминь. Бог хочет посетить твою семью, твою жизнь, а посещение Божье приносит разницу. Потому что написано Римлянам 3:23. Ибо все согрешили и лишены славы Божьей. Римлянам 3:23, по-моему. Ибо все согрешили. Грех, грех, Библия говорит, из-за греха лишены славы Божьей. О чем это говорится? Грех лишает тебя Бога. Грех лишает тебя славы Божьей. Грех отделяет человека и удаляет его от Бога. Поэтому грешник, который говорит, что он не знает Бога, это неудивительно. Конечно. Грешник говорит, что где Бог? Конечно. А где Бог? Не найдешь. Потому что грех отделяет от Бога. Тем больше ты грешишь, тем больше Бог удаляется от тебя. Тем дальше он удаляется. Грех удаляет от Бога. Вы поняли меня? Но, наоборот, если мы освящаемся, мы приближаемся к кому? К Нему. Потому что написано, что послание, по-моему, послание Петра, первое послание Петра 1:16, написано, что будьте святы, как я свят. Очень просто. Будьте святы. Мы должны стремиться к святости. Поэтому к Римлянам 12:13, где написано по-русски, старайтесь иметь святость. Там на английском написано, что стремитесь к Римлянам. А к евреям 12:14. Там написано, стремитесь к святости. Тем больше мы стремляемся к святости, мы стараемся иметь святость, тем ближе к Богу. Аминь. В этом году будь как Павел, который говорит, каждый день я умерщвляю свои члены. Каждый день я умираю свои плоти, свои похоти, свои нездоровые желания. Ты говоришь, что у Павла тоже были нездоровые желания. О, еще как! Привет! Пока ты живешь здесь на земле, плоть всегда будет давать о себе знать. Нездоровые желания, плоть и похоти всегда есть. Тебе это твоя ответственность, брать силу, брать власть над ними и уничтожать их каждый день. Каждый день. Это то, что Павел делал. Я умерщвляю каждый день свои члены. Чтобы не получилось, что я знаю истину, а сам буду отвержен. Не дай Бог. Давайте станем. Мы скажем, Господь, я освящу себя в этом году. Я освящу свою жизнь для прихода царя. Царь приходит. Царь придет, братья мои. Иисус уже посетит твою жизнь особым образом. Иисус уже явит себя сильным и могущественным для тебя. Скажи ему, Господь, я хочу осветиться. Я хочу отделиться, отцепляться от мира сего, от грязи, от нечистого
Прилепися к Тебе, Господь. Помоги мне, Иисус. Помоги мне, Иисус. Я разделяю себя от нечистого, от нечистоты, от грязи. Господь, именем Иисуса, я прошу Тебя, освети меня. Освети мои мысли. Освети мою жизнь. Освети, Господь, мое хождение с Тобою. Чтобы я мог принять Тебя. Чтобы я мог принять Тебя полностью. Чтобы я мог, Господь, быть преучастником Твоего посещения. Мы молимся. Мы молимся. Давайте будем молиться. Просто призываться к Господу. Господь, очисти мои